журчащей водой, ядовитой змеей, и осой с тонким жалом, самой знойной пустыней, отвесной скалой. И не знаю я, как меня жизнь здесь держала. Одиноко и страшно молчал коридор. Я все глубже закутывался в одеяло. Я все чаще с собой вел немой разговор. Я кричал сердцу. Сердце в ответ лишь молчало. Я грыз стены и громко плевал в потолок. Но и стены совсем ничего не сказали. Дальше долго я слушал. И целый поток пустых слов мои уши едва различали. А потом я стал снегом и нежно порхал, укрывая людей голубым покрывалом. Не найдя вдохновения, просто сгорал. Я глотал этот воздух, но мне было мало. Может, я был неправ, может, я виноват, но я искренне верил, что все было честно. Все кричат: сумасшедший! И пусть говорят, кто из нас сумасшедший, мне не интересно. Не берусь я судить, это не по плечам. Я не требую и не диктую свободу. Не советую. Каждый ответ найдет сам. Лишь иду по волнам я в любую погоду. Затянули узлы, чтоб не мог я летать. Когда прыгал с разбега с облезлой кровати. Вы тяните, тяните. Но мной вам не стать. И собой вам не стать. В моей серой палате.